Привет всем, это вновь Дэн Дэна. И вероятно, вы сюда пришли за тем, чтобы узнать, что произошло дальше. Вы ведь смотрели первую часть? Если да, то не забывайте, пожалуйста, про лайки и подписку. И я желаю вам приятного аппетита и приятного просмотра. Так и что же, друзья, у нас тут разворачивается? Наш первый босс, я его призываю, и он меня тут же подкидывает. И от этого падения я явно не переживу. И то есть это будет наша первая и последняя смерть, то есть конец нашей игры. Но нет, мы позволили себе сделать небольшую поблажку. Мы поставили мод, позволяющий в течение минуты спасти своего тиммейта от смерти. Но это все не так просто, нужно еще подойти и суметь это сделать. И кстати, от падений в пропасть это не спасает. Да, в общем, в итоге я упал, разбился и лег. В итоге Деймарус смог меня поднять, и мы начали потихоньку его месить. Я Water Flip Challenger. Так как у нас были луки, его убийство для нас оказалось довольно нетрудным. Ой, там все мне. Но выпавших с него осколков нам не хватало, и мы сделали вторую призывалку. У брони Деймаруса был эффект защиты от падения, именно поэтому он так неплохо жил, и именно ему мы доверили призывать второго босса, чтобы нам с Лилом не убиваться. Не, призывать, типа ты в лодке сидишь и призываешь, он тебя кинет. Не хочу больше. Второго босса мы тоже довольно быстро Парни, затыкали, я но перед его смертью твою Деймарус мать. успел Прям надо погибнуть. мной. Я вижу его сверху. О, Привет. я выжил, у меня полсердца. Теперь осколков нам хватало, и из них я сделал блоки портала. И также сделал специальные часы, которые его открывают. Потом пошел построил его и открыл, куда сразу же залетел Деймарус. Так уж и быть, сразу отправились его исследовать. Ну что ж, я вам представляю наше первое сумеречное измерение – Эдем. Да, большой экскурсии не будет. Пока ребятки там исследовали это новое измерение, я вновь вспомнил о своей броне и о рупии, которой я так и не добыл. И я отправился в шахту его копать. И после очередных раскопок, знаете что? Он опять мне фигово попадался. И тут я начал присматриваться к броне из Орлемита. У нас его было много, и вроде бы броня из него была довольно неплохая. В итоге я эту броню и сделал. С 60 по 61 день. Я в своей новой броне отправился на покорение Эдема. Прямо около портала я повстречал различную живность в виде оленей, единорогов. Эта живность на меня нападала, и мне пришлось нападать на них. В итоге немного их пофармил. Позже я выяснил, что моя броня довольно неплохо защищает от лучников и больше ни от кого. Также встретил милого кролика, который на деле оказался коварным. Нас с Деймарусом нещадно били. Лил в это время. Еще мы нашли спавнер, на котором мы в дальнейшем будем призывать и убивать босса, для того чтобы пройти это измерение. Мы еще немного пофармили различных мобов, и потом вернулись домой, принеся понемногу нафармленных душ. А дальше меня оставили одного. И знаете, сколько я проиграл один? 14 чертовых дней. Нет, это конечно ерунда, но эти 14 дней я играл без перерыва. Просто часами сидел один, слушал музыку и играл. Кто делает так же, а? И значит, для начала период 62 по 70 день. Все это время я пребывал на островах Эдема. Думаю, вы заметили, что с убийства этих мобов падает довольно много опыта, и уровень копится очень быстро. И основываясь на этом, я занялся бесконечным фармом. То есть я получал души и заодно опыт, на что постоянно делал и делал разные зачарования. В промежутках в этом измерении я построил платформу для безопасности и еще немного обезопасил место спавна. Кстати, из душ, что мне падали, я сделал суперский меч на 24 урона, а потом еще взял его и зачаровал на остроту, прочность и добычу. И после этого фарм пошел в разы лучше. Настолько, что души начали копиться, и мне в голову пришла мысль внести в наше выживание небольшую ачивку. Собрать все сеты брони из мода. Ну такая небольшая ачивочка, да, но не хватает нам хардкора. И дальше на эту инициативу я потратил немало времени. Дома же я скрафтил стойки для брони, куда поместил броню, и даже мой первый рупиевый сет. И кстати, в итоге я дофармил и скрафтил броню Эдема.
Кстати, у нас в большом количестве продолжали скапливаться книги зачарований. Как низкоуровневые, так и высокоуровневые. Это, конечно, все хорошо, но на их сортировку и объединение уходило довольно немало времени. Где-то на 70-й день я подумал, что все-таки как-то опасно играть одному и без хорошей брони, и решил все-таки сделать себе рупиевую. И, естественно, отправился копаться в шахту. Спустя время рупия хватало, и я сделал сет. Но меня все же не покидала идея о сборе сетов из модов. И тут я вспомнил об обалденном сете тени, который я и решил скрафтить, но тут был небольшой нюанс. Для его крафта нужно 100 слитков рупия. Да, для меня это обозначало новый поход в шахту, где я вновь пробыл довольно много времени, прокопал немало туннелей и зарылся довольно далеко, настолько, что мне потом пришлось вырываться и бежать довольно долго до дому. И вернулся домой я утром 76-го дня, то есть да, в шахте пробыл целых 5 дней. Дома поставил все руды на переплавку и решил пойти прилечь отдохнуть, но перед этим для своей безопасности решил призвать железного голема. И знаете, что сделал он? Он просто ушел. А в это время ко мне подошел зомби и начал бить. Если что, я пережил. А потом я встал в более безопасном месте и, ожидая переплавки, провел там игровые сутки. На 77-й день все доплавилось, и я сделал себе рупиевый сет. Но не обычный, а в цветах дендены. И сразу же полностью его зачаровал на прочность 3. Свой старый орлемитовый сет добавил в коллекцию брони. Под вечер этого дня вновь отправился в шахту, чтобы докопать рупия уже на Shadow Set. 79-й день. Вышел из шахты я вообще через ад, и даже меня не спрашивайте. Момент крафта теневой брони. Да, кстати, она дает x3 скорость. Да, это просто супер, но в тот же момент я понял, что она бесполезная. В ней меня все пробивают, и сражаться на такой скорости довольно трудно. Но просто потраченная неделя игры просто в копилку. Потом я отправился в другой мир и начал создавать и тестировать концепт моба-фермы. Поиздевался над мобами то тут, то там. А у нас же в мире немного пополнил коллекцию сетов. С 80 по 82 день я скрафтил предмет «Снежный шар», который активирует портал в Снежный мир, и наметил туда путешествие. Да, это измерение Заснежье. Недалеко от портала я встретил двух недоброжелательно настроенных ко мне молодых людей. Ну как встретил, так и потерял. С них мне выпали ледяные осколки, ради которых, кстати, я сюда и пришел. В общем, из них делаются ледяные осколки. Они уже нужны для крафта ангельской брони. Также нам будут нужны камни синего огня, но они уже выбиваются с боссика, а пока что фарм. Еще я по пути встретил снеговика и очень громко орущую живность. После попытался убить снеговика и понял, что он не такой уж и безобидный. Кстати, с него выпали конфетки. Но и встретил и попробовал перестрелять уродца, из-за которого мне особенно не нравилось это измерение. Спустя 10 минут беготни я в полной мере вспомнил, почему это измерение я считал настолько злым. Подбегаешь к одним мобам, они тебя бьют, толкают, подбрасывают, а в спину стреляет лучник, толкая на них. Потом приползает какое-то чудище. Лучник берет и толкает в спину на него, и из-за него накладывается эффект какого-то приближения. Но лучники — это просто реальная боль. Ты натыкаешься на лучника, он по тебе спамит, и ты обходишь его стороной. Но тут же натыкаешься на второго, убегаешь от него, и тут третий. Потом пробегаешь еще пару метров, а там еще два. И убить их в принципе довольно трудно. Как бы они меня не атаковали, мне все же пофармить удалось. Потом, спасаясь от всей этой нечисти, я набрел вот на такой домик, где был сундучок с неплохим лутом и торговцем, который что-то продавал. В остальное время я занялся поиском таких домиков и их лутал. С них мне падала различная еда, части от сета Санты и снежинки, за которые, кстати, торговцы продавали различные интересные шмотки, и я надумывал что-то приобрести. В Вики я прочитал, что в этом измерении есть какие-то подземные катакомбы. Мне стало интересно, и я начал копаться, но в итоге я ничего не нашел. Мне до полного сета Санты не хватало только штанов. Надеялся, что они выпадут, но потом решил их купить.
Ух, и это прямо как сет тени, но дающий в разы больше бафов. Правда, работает он только в этом измерении. Кстати, путешествия и лутания в этом мире стали в разы приятней. Я облутал еще несколько сундуков, и с одного из них мне выпали чертовы штаны и арфа звук Карлоса. Но теперь точно я пришел сюда не зря. В середине 83-го дня я вернулся домой. Добавил сет Санты в нашу коллекцию. И зачаровал свою арфу на прочность 3. Потом отправился в ад и решил протестировать, тает ли там обычный и плотный лед. Результат меня просто поразил. Тут же решил протестировать свою новую арфу на напавших на меня телепузиках. Но потом понял, что все фигня и все-таки добыча решает. После убийства с него выпал порошок, который нам будет нужен для создания призыва того самого босса, для ангельского сета. Тут еще решил организовать вторжение в еще одну деревню. По координатам построил портал в ад. 84-й день. В деревне я начал строить планы по похищению священника и библиотекаря. Построил стены, чтобы они не убежали. В аду построил хорошую дорогу от крепости до портала. Отправился домой, чтобы подготовиться к этой операции. Скрафтил лодки, взял необходимое и все же решил протестировать, можно ли привязать жителя. После перемещения произошел небольшой казус. Почему ты появился не там? Зачем ты поволок за собой бедную корову? Прибыв в деревню, решил не рисковать и сначала взять обычного жителя. Что-то пошло не так. В итоге житель погиб. Ну, со вторым что-то тоже не пошло. Бог любит троицу. Ну или я просто устранил проблему. В итоге мы с ним потихоньку и успешно преодолели весь путь. Правда, вначале он немного застрял в портале и потерял хп, и потом я пытался его отхилить сначала хлебом, потом мясом. При перемещении домой он мог погибнуть, но пришлось рисковать. Все прошло успешно, и я оставил его дома в ожидании. Я вернулся в деревню и подготовил картографа. Далее с ним путешествие по аду прошло в целом неплохо. Правда, нам бесконечно досаждали чертовы ифриты. И, кстати, под конец пути к нам подсел попутчик. Привез домой, оставил, но подумал, что их уже двое и нужно их как-то защитить. Ну и призвал железного голема. И вернулся в деревню в третий раз, за священником. С ним уже все прошло совсем гладко. Доставил его и решил лечь спать. Совсем я за этим утомился. Думаю, зачем я опять вернулся в деревню? А, точно, священник-то остался. Что? Не, ну господа неверующие, если Бога нет, то как вы это объясните? А знаете, что бывает, если оставить ребенка одного в машине? Значит, я отправился зачищать мешающих ифритов. Возвращаюсь, а его нет. Лодка есть, а его нет. В итоге перевозил его по крепости. Это было довольно забавно. Но это были не все приколы. Я перемещаюсь домой, и его опять нет. В итоге узнал, что его куда-то потянуло, и он забился в угол. Притащил его на место и попытался пересадить его в одну лодку с другим священником. Видимо, дело было в этом. Он опять начал убегать. Вернул его снова, но он опять убежал. Хорошо, вернул его и решил забить. Но тут к соседнему жителю подсел зомби. Потом, из чего только можно, начал торговать у жителей изумруды. Зомби, кстати, с рассветом сгорел. Прокачал картоведа до такого уровня, что смог купить у него карту исследователя лесов, то есть карту для поиска Мантиана. 90-й день. Почему бы не начать день с конца и почему бы не починить свои ботинки за 18 уровней? Но уровень потрачен, уровень нужно заработать. Отправился фармить его в Эдем. Я немного пофармил, поубивал мобов и пришел домой с 32-м левелом. Кстати, дома голем, которого я недавно заспавнил, уже вовсю гулял за территорией и кошмарил там мобов. С 91 по 95 день. Мы с Лилом решили отправиться в ад и там дофармить нехватающий нам порошок на призывалку. Искать этих чертовых телепузиков было довольно непросто, да и еще они давали нам неплохой отпор. Но в итоге мы дофармили и отправились призывать босса.
Специально для него оборудовали вот такую небольшую комнатку и призвали этого босса под названием Король Лихачей. Сначала он влепил Лилу довольно неслабый удар, а потом оказался довольно простым, и мы его довольно быстро убили. Но камней, что выпали с него, нам не хватало, и мы вновь отправились фармить. Спустя время мы призвали и убили одного, а затем и сразу второго босса. Теперь камней нам хватало, и мы отправились домой, где я скрафтил себе ангельский сет. Эпичный момент, когда я получаю достижение. Ну и я оделся, и первый полет в ангельском сете. В ночь на 96-й день мы отправились в ад, но только теперь я был в ангельском сете, и поиск этих телепузиков стал в разы проще, но только не их убийство для меня. Дома Лил похвастался своим приручным кроликом. У него глаза увеличились, да-да-да, у него глаза увеличились. Ну, это мой чисто. Чекай. Сейчас, подожди, дай меня зомби ударит, смотри, чекай. Ну нахер, видишь, жрет шлюху. После мы отправились убивать еще одного короля для сета Лила. Все это было довольно быстро. Мы его убили и сделали ему сет. Да, кстати, попробовал починить броню с помощью кристаллов. Ничего не вышло. Затем с Лилом мы решили отправиться в Эдем тестить наш полет. И заодно пофармить немного опыта, чтобы потом зачаровать нашу ангельскую броню. И заодно навестили спавнер местного босса. И тут решили его убить для продвижения сюжета. Для его призыва нужны специальные камни. Мы их сделали и пошел призыв. Кстати, босс называется Солнечный Шторм. И в процессе его убийства Лил выполнял роль жертвы, чтобы я мог спокойно его затыкивать. И после победы нам выпали его сердца. Из них делаются блоки следующего портала, но сердец нам не хватало. И отправились убивать еще одного босса, но прежде укрепили арену, чтобы босс оттуда не выбегал. Быстро убили одного и затем еще подряд второго. После мы отправились домой, где я скрафтил блоки следующего портала. На 97-й день на меня напал зомби-житель в золотой броне. Ладно, голубчик, пойдешь в нашу коллекцию. Я возвел и активировал портал в новое измерение. После скрафтил 20 ок Эндера. Думаю, вы знаете, что это обозначает. При крафте каким-то образом одно случайно запустил. Но куда же без моих косяков. Перед всеми поисками я решил прилечь поспать. И с 98 по 99 день я занялся поисками Эндер крепости. Перед поисками я скрафтил 20 ок Эндера. За время поиска я неоднократно их кидал, и причем ни одного не потерял. Ну, повезло так повезло. Днем я нашел Эндер крепость, ее немного облазил и нашел главный зал, около которого я построил портал в ад, чтобы была короткая дорога между домом и крепостью. В аду я раскопал вот такую неплохую площадку. Но вообще, в будущем я здесь планировал сделать что-нибудь офигенное. Что-нибудь такое в стиле Энда или Эндер крепости. Но и ко мне присоединился Деймарус. И пока я его ждал, мы с ним разбирались, день закончился. И мы легли с ним спать. Летчик. На 100-й день я отправился в ад строить дорогу до той самой Эндер крепости. Но давайте поговорим о чем-нибудь другом. То есть да, дорогу я построил классную дорогу, она более-менее безопасная, все чудно. Но вот заканчивается последний день нашего 100-дневного выживания. Правда, мы прожили чуть больше, ну гораздо больше. Но хотя бы за эти 100 дней мы сделали довольно много. Мы много путешествовали, исследовали мир, пережили много моментов, как хороших, так и опасных. Выполнили много достижений, построили заготовку для нашего дома. Ну и я лично открыл для себя немало интересного. И как вы думаете, что нас может ждать дальше? На самом деле у нас действительно большие планы. Мы хотели бы много всего крутого построить, сделать, но этого всего не будет без вашей поддержки. Над этим прошлым, да и вообще над всеми видео мы очень стараемся, и на их монтаж, озвучку и прочие дела уходит очень много времени. Но мы в вас верим и знаем, что вы сделаете правильный выбор и станете частью нашего дружного сообщества Кубачевский и поможете продвинуть наш контент. Если что, я про лайк. Ух, как я завернул байт на подписку и лайк. Но на самом деле, друзья, в ближайшее время ожидается второй сезон выживания, и мы бы хотели устроить его с нашими дорогими подписчиками.
Так что подписывайтесь на канал и прожимайте колокольчик, чтобы ничего не пропустить. И, кстати, заглядывайте на стримы. Что ж, дорогу я все еще строю, но уже наступило утро 101 дня. И тут я должен сказать вам большое спасибо за просмотр. Я надеюсь, что вам было интересно. И я с вами прощаюсь, но ненадолго, а до скорого. У микрофона был НДНДна. Всем бай.